Всем приветик. Хочу сейчас сходить в магазин. В общем, Дима сказал, со мной он не пойдет. Говорит, там холодно, я останусь вместе с Женей дома. Он что-то у нас сегодня еще подкашливает. Не знаю, сейчас тоже померил температуру. Ну, вроде как температура пока нет, 36,8. Но не знаю, мне кажется, к вечеру все равно поднимется. Что-то щеки красные. Всю ночь сегодня кашлял. А кашлял почему? Потому что они в саду в последнее время начали там со своим другом есть снег. Мне неоднократно говорила об этом воспитательница. Ну и когда я с ним гуляю, я тоже периодически вижу эти моменты, замечаю. Он упадет в сугроб, а сам, пока я не вижу, сварочки хоп-хоп и слизывает снег. Ну вот, наелся снега. А что тут ругай, не ругай, тут все равно можно не доглядеть. Хотелось мне сегодня приготовить суши, но хочу приготовить самые обычные. Не знаю, вот сейчас пойду куплю либо крабовые палочки, либо рыбу. Сейчас посмотрю. Вот здесь я сварила рис, небольшое количество. Он у меня как закипел. Я его проварила 15 минут, выключила. Накрыла вот так вот полотенчиком, чтобы впиталась лишняя жидкость. И сверху на полотенце делала крышку. Сейчас как раз пока буду в магазин ходить, он у меня настоится. И здесь вот приготовила, ну, как сказать, заправку, наверное, к рису. Здесь вот у меня оставались как раз в холодильнике остатки рисового соуса, уксуса. Не соуса, а уксуса там. Где-то грамм 60 было. Потом добавила 3 столовые ложки сахара и 1 чайную ложку соли. Вот такая будет заправка для риса. Смотрела прогноз погоды на месяц вперед. Вроде как передают с 22 марта уже все. Приходит к нам весна, там солнышко нарисовано. Не знаю, конечно, насколько это правда. Но пора бы уж. Вон, видите, сколько снега. Все, пришла я к магазину. Возьму коляску, чтобы ничего не таскать на себе. Так. Вот это, кстати, тушенка самая вкусная, которая здесь есть. Сам будешь все вытаскивать? Ходила в магазин. В общем, Димка сейчас будет все показывать. Сардельки. Димке взяла вот такие хлебцы. Пончик. Нет, Дима будут хлебцы. А я буду потом сардельки взяла. Мне кажется, я вот этой фирмы не брала еще сардельки. Не знаю, попробуем. Это йогурт. Салфетки. Потом вот такой йогурт взяла. Вот такой в стеклянной баночке. Видите, как кашляет. В стеклянной баночке взяла вот такой коломенский. Вот, попробовать. Киндер-пингвик. Угу. Соус, да, у папы закончился. Это у нас Сережа везде его почти добавляет. Колбаска. Что там у нас еще? Разрыхлитель для теста. Что-то не хочется мне самой делать. Еще, да. Крабовые палочки. Вот такие вот тоже. Ой,
к чаю взяла пальчики облиш, называется. Ой, макарончики. Не знаю, ни разу не брали макарончики. Давай вот сюда я тебе освобожу. Макароны. Потом по акции 199 рублей в Магните. Вот такой вот зефир в шоколаде со вкусом пломбира. Я думаю, за такую цену вообще отлично. Чего не взять. Бекон. Бекон. Я вам чек сейчас покажу в конце. Чай тоже вот по скидке был. Что там у нас еще? Ой, тихо. Зубная паста вот такую взяла. Тоже, кстати, неплохая. Она и недорогая, 69 рублей. И отлично чистит зубы. А у тебя есть пока паста? Ну ты такой не будешь чистить, она мятная. У тебя сладенькая. Огурчики. Огурцы только вот такие в упаковках были. Это рыбка. Это суши я буду делать. Вот от их фирмы Магнит. Самая дешевая была. А это вот рулон туалетной бумаги. Вот такой взяла. Это для посева семян. Мне понадобится. Все? Сейчас я чек покажу. Что у нас тут? Кашель какой. Так, сейчас вспышку включу. Так. Много что было по акциям. Вот такие цены. На 1665 рублей. Получается. Вниз веди. Вот так, стой. Подожди. Это мы не салат делаем, а для суши. Вот так. Да, я тебе сейчас еще дам. Сейчас вот это разрежу. Ой, я хочу так. Сюда резать. Сейчас. Вот это разрежу. Не, вот этот хочу резать. Нет, вот так надо. Вниз веди. Угу. Вот так поровнять. Давай вот отсюда и вниз. Угу. Видишь, как хорошо получается, да? Все. Перекладывай на тарелочку. Все очистил. Спасибо. Помог, мать. Спасибо. Делай сусы. Вкусно? А? Нет. Здесь такой сладенький, как будто, да, получается? Какой-то тут есть. Все равно не вкусный. В общем, сначала я начала крутить суши вот из таких маленьких. Полоска обрезала один лист вот так напополам. Но они плохо закрываются. Я решила делать из целого листа. Чего один? Вот так теперь у нас идет с рыбкой. Да? Чего ты хочешь? Ой, это будет второй. Вот так вот. Я пока в ровных сыграю. Хорошо. Все, Все, закончил я с приготовлением суш.
Вот такие вот они у меня получились. Видите, какие-то маленькие, какие-то побольше. Маленькие, это которые, вот я бы сказала, я вначале делала из половинки листа нори. Потом поняла то, что это вообще не вариант. То, что неудобно заворачивать, так как маленькие листочки. И решила сделать вот такие вот большие с цельного листа. И намного удобнее заворачивать. И начинки там получается больше, чем в маленьких. Ну, в общем, вот такие вот самые обычные сделала. Имбирь у нас есть. Васаби мы не очень любим. Там есть у нас, знаете, что, сейчас покажу. Не васаби, а меня тут угостили. Сейчас из Абхазии привезли. Аджика. Ой, сейчас. Вот, она, видите, тут 3 видов. Вот это вот с кинзой. Красный, не знаю, что. И вот такая вот с коричневатым. Сереже больше всего она понравилась. Вот это вообще, ну, кто любит кинзу, может быть, оценит. Мы не любители, так что нам не зашла. Так, аджика очень вкусная. Из Абхазии. Вот. Такие баночки у нас. Так что вот если что, за место этого васаби. А имбирь у нас маринованный есть. Вот, я делала просто, ну, я вам показывала крабовые палочки, огурец и рыба. Сливочный сыр мы не любим. Мы также, когда вот заказываем, просим, чтобы нам готовили без него, потому что, ну, не знаю, не нравится нам. Как по нашему мнению, то, что перебивает вкус суши. Ну, на любителя, в общем. Так, и здесь также вот еще приготовили пирог. Ну, это утром я готовила с яблоками. Ну, можно сказать, шарлотка. Вот там снизу яблоки, такой очень мягкий, вкусненький. Вот, потому что у нас все дома. Постоянно кто-то что-то хочет чем-то перекусить. Так что в выходные готовлю обычно больше, чем в обычный будний день. Ну и все, в принципе, с готовкой на сегодня завершено. На ужин у нас есть что поесть. А так вот в качестве перекуса будем есть суши. Empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I'll tell myself. Сейчас пока гладила вещи, заметила то, что у меня поверхность утюга очень грязная. И у меня есть вот такой карандаш. Мне кажется, я им даже ни разу не пользовалась. Да, он у меня закрытый. В общем, как им пользоваться? Нагреть утюг до температуры 130-150 градусов. Так, поставить шерсть.
Или 2 точки. Так, сейчас я шерсть выставлю. Вот так. Так. Угу. В общем, берем этот карандаш. Я его уже давно заказывала. То ли на Валберес, то ли на Озоне. И, видать, так я ему не пользовалась. У меня был раньше другой карандаш. Сейчас посмотрим. Я даже не знаю, что это. Может, от майки от какой. Или от брюк. Даже как-то внимания до этого не обращала. А сейчас я смотрю, у меня начал чуть-чуть прилипать. И я гладила свой колпак рабочий. И смотрю, у меня остался небольшой черный пятнышко. Видите? Грязь стекает. В общем, сейчас посмотрим, дастся мне или нет. Там написано в инструкции, если забиваются в дырки, просто выпускаем пар. Ну вот, показываю. До такого состояния мне удалось оттереть утюг. Конечно, основной слой вот этой грязи снялся, но не до конца. Что хочу сказать про карандаш этот. Ушло у меня где-то половина карандаша, и я поняла, то, что он плавится и бесполезно. Он рабочий, но если это легкий такой налет. У меня, видать, такой уже застоявшийся был у нас, потому что в семье гладят абсолютно все, и Женя, и Сережа, и я не знаю, кто это так накосячил. Я, честно сказать, за все это время даже не обращала внимания. Не знаю, сколько уже этому налету было. Ну, в общем... Как-то так. Результат, конечно, не радует. Не знаю, будут оставаться следы, либо прилипать. Ну вот, тонкий слой карандаш снял. Попробуй вот так, Дим, смотри. Подкинь вот так вверх, вот так двумя руками отклеить.